Итак, для вас сегодня работают северная морская кошка, белка. Здравствуйте. Ариш, иди сюда быстрее. И южноамериканская морская львица Лола. И ваша... Девочки, всем присутствующим. Арин, иди сюда. Давай. Молодцы. Резче. Хорошо. Спортсменки, комсомолки. Хорошо. Лолища. Давай, напрягаемся. Молодец. Хорошо. Девочки. Лола, лезь на место. На тумбу лезь, я кому говорю. Лола, на тумбу. На тумбу. Голая белка. Ну, девчонок, что за? Что, не поддерживают, да? Не хлопают? Хорошо, Лолита. Хорошо. Волга. Лолита изготовилась. Вот. Оп. Хорошо. Оп. Молодец. Оп. Олег. Молодец, Сусак. Беги, белка. Хорошо. Девчонок. Что ты... Не сидеть ждать. Лолища, тумба. Что там, солнце неприятный таргет? Тумба. Давай. Бельчонок. Плохо. Что это? Лола, Лола, иди на тумбу. Лолита. Ту на тумбу. Там и сидеть. Поняла, белка? Плохо. Вот молодец. Давай. Ну почти. Белка? Нет. Девчонок. Ну. Хорошо. Лолита, давай покажем, как это делается. Шнабелек. Давай. Хорошо. Белка. Лолита. Вальс. Поехали. Быстрее, белочка. Давай. Вальс. Ты наплавалась? Алло, я тоже в воду хочу, я понимаю тебя. Прекрасно понимаю. Тумба. Вальс. Нет. Вальс. Так. Лола. Залезла. Вальс. Полетели. Быстрее. Еще быстрее. Молодец. А теперь нижний брейк.
Пукай. Пошла. Давай, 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 давай. Молодчина. Тумба. Хорошо. Лолита. Расколбас. Расколбас. Давай, давай. Хорошо. Лапы выше. Лапы выше, я кому говорю? Вот так, молодец. Расколбас. Хорошо. Тим. Тим старается. Хорошо. Бельчонок. Топотушка. Белка. Нет. Лола, тумба. Топотушка. Нет. Топотушка. Топотушка. Давай, давай. Мулен Руж, Канкан. Хорошо. Только лапу выше. Хорошо. Тут интересно. Хорошо. Лолища. Так, ну, Белка. Волейбольная сборная. Хорошо. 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 Молодец. Молодец. Хорошо. Молодчина. Восьмерочка. Давай, давай, давай. Тумба. Что сделать? Молодца. Иди сюда. А если мяч на полу, что мы делаем? Мы делаем вот так. Нет, не так. Лола. Во. И. Молодец. Держи. Ну, зажимай, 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 зажимай. Хорошо, Лолита. Видно? И получились статуэточки. Хорошо. Лолман. Молодца. Лола. Еще. Хрипа. Вот, молодец. Еще. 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 Молодец. Белочка, давай прическу наведем. Наведем прическу. Лола, дуй на тумбу. Наведем прическу. Хорошая, хорошая кошка. Прическа. Хорошо. Хорошо. Панки в городе, да? Панки? Панки. Молодец. Молодец, лохматый. Эту рыбу есть нельзя. Поняла меня? Поняла? Держай. Лолита, где рыба? Где рыба, я спрашиваю? Где рыба? Где рыба? Давай, давай, показывай, где рыба. Ну, рыба-то в ней, да? Рыба. Стыдно? Белка, вижу, стараешься. Тащишь программу, да? Лолита, еще раз. Держать рыбу не есть. Держать. Валера.
еще, молодец. Алина, а мы с чувством, с толком, с расстановкой. Аллах. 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 Хорошо. Хорошо. Девочки, пошли туристов покажем. Пошли отдыхающих покажем. Ко мне. Ко мне. Что делают отдыхающие? Правильно. Валяются, да. На пляже валяются. Валяются и валяются. И вот, молодцы. Давай, давай. Это для них становится. Хорошо. Барышни. Поклончик. Хорошо. Лолита, иди сюда. Давай, во всей красе. Стоим, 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 стоим. Умничка. Умничка. Хорошо. Хорошо. Девочки. Пока-пока. Северная морская кошка, белка и южноамериканская морская львица Лол. Пока-пока.